А? Постанова 1455 Что такое блокпост? Почитайте Какой блокпост в Кременчуге, скажите а? Блокпост Постанова 1455 На въезд и выезд Там где ведется да я задам все документы. документы. Там, где ведутся боевые действия, так? Висковый, стан. Так. На въезде въ... мы въезжаем или выезжаем? На территории, а? військовой администрации, блокпост. Я вам, если вам нужны документы, я вам сейчас все их все надам. Приедьте, пожалуйста, до белой точки. Посвящение ваше, пожалуйста. Так. так. Остапович Лена Викторовна. Дисней до 06.029. Так, номер 019835. Есть. Елена, ну вот за, да, все причина, есть Какие вы документы? Ну, нет, пост... Постанова 1455. Почитайте. Так вы почитайте. Так я читал. На въезд или выезд. 46, там, где четко вказано, что... Нет, 1455. На въезд и выезд. И еще постанова Кабинета Министров 1456. Там, где сказано и четко написано, что на блокпосту полицейский имеет право проверить документы у водителя, а также у пассажиров. Проверить, в статьи 34... Так я же вам спрашиваю, что такое полиции, блокпост? Вверху, вверху, вверху. Якщо вам потрібні документы на блокпост, то вот вы сейчас находитесь. Я вам могу их предоставить. Блокпост? А? Вам нужны документы? Документы. Вы уполномочен? А? У вас есть наказ коменданта? Звичайно. Все есть. Ну а постанова 1455, а? как? А? как это? блокпост? Блок У нас блокпосты были законные. Знаете, когда? Когда было АТО. Ну, смотрите, тут визначена територія территория военной администрации. На Кременчуге? Какая территория? Вы знаете, где я живу? А, вот там, я живу там, где фронт идет. Вот и сейчас моя семья под обстрелами, возможно. А в Кременчаге, ну какой здесь блокпост и так дальше? <соцентричный> Что знак? Это Если вам... знак устанавливается на, на, каком, на какой высоте? На какой высоте знак устанавливается? Ну, у, вас, у вас он установлен? <соцентричный> <соцентричный> орган, орган, че... Не, так вы можете и положить, но это, это незаконный знак. <соцентричный> ну так а я вам говорю. Высота должна быть 2,20. Допов... Я вас еще раз спрашиваю, вам нужны документы на бухту? Mm? И надайте Документы, Нет, я же надаю документы только, только на, на какой-то подставе. Если я что-то нарушил, по, 30, я по 30, 35 статье. Я только по 35. Частина 7. И что? Вы ну, заехали на... Частина 7, ну, скажите. Э Вызначена делянка, где уповноважений орган. Ну, Можно там выезжать, заезжать. Давайте відкривайте, читайте. Я вам прочитаю. Нельзя просто так останавливать людей. Це не Нельзя. Так... Я, я не вам запрещаю, запрещаю нарушать закон. Ви ж присягу давали кому? Народу України. Так? Нельзя, ну, от ви... Так ви должны мен... мене захищати. Документи не надо, не надо. Що я должен вам надавати я просто я так кажу, документи? Я вам теж не потрібно. Що ж вам тоді потрібно? Читайте 35 частину сьомо. Конечно. 35. Якщо уповноважений орган, от. Обмежив рух. Державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. Показуйте. документы? Конечно, что мы ну, руху. Всего было Давайте, Я а тут стою. Вы меня тут остановили? Ну, добре, сейте, зараз я на там. А где печать? Печать где? Там ничего не видно. Ну, вам не видно. Ну, ну и там и же не, не видно печать. Ну, нет, то... не видно, да нет, давайте почитаем, да, что лучше. Можно, не? Я, Я не. не Мы механизма проверки документов, все. Сейчас Ось які вчинили правопорушення або вчинили правопорушення Які вчинили правопорушення. Ні, вони не вчинили правопорушення? Куди? На яку? На яку? Визначено значить блокпост. Стоп-контроль, бачите? Так стоп-контроль, это не блокпост. Стоп-контроль у вас неправильно, неправильно, установлен, поэтому вообще стоп-контроль не касается. Право. Там, территории Территория области. на вашу адресу. Наказ команданта ПОЛТАВСКОГО области. Полтавской области. Интеллектальные Так вот, а где именно указано, что вот это? А где именно, что вот этот участок и где вы вписаны? Да? А вы все туда вписались? Не так не бывает. Нет, так один человек вписывается. Один вписывается. Нет, нет. нет. А нет. один уполноваженная особа должна быть здесь нет, стоять. А вы всех писали. Нет, это все незаконно. Это капец. Почему для нас? Это закон Украины. Слушай, ну, у меня есть адвокат, у меня все есть. Я уже, я уже прожженный этим. У меня уже есть и в ТикТоке много видосиков. Да, полно. Так что я езжу. Я не, не висково забавязанный, так что я езжу везде. Так что, а то вы повписывали всех. Можете, можете всех вписать туда и всю Украину, всех полицейских. Да, вы вам все хорошего дня. Будьте здоровы. Не, вы не будете проверять, потому что у вас ну, ну, незаконно. Если я нарушил, там же, там же написано, нарушил, печаль. Печать не видно, подписывали всех. Нет, так не бывает. Знак, знак стоит неправильно. Так что, смотрите, сколько, сколько, нарушений заметил. Я понимаю, но он стоит неправильно. Не, ну я на знак остановился, остановился. Нет, так не бывает. Только я же надаю документы. Ну, по закону. Давайте же по закону. Вы же представник закону. Так что мне еще ехать надо. До, до, до домку. Вот зачем мне час? Не, я просто поеду и все. Зачем мои проверять документы? Если просто, просто так останавливать людей нельзя проверять. Какие документы? Ну, у вас должна бути що э, небудь що саме такий автомобіль, там перевозять зброю. Ну, у вас орієнтник якесь до ну, ви ж э, транспортний засіб э, зупиняєте, а не мене. Документами не все гаразд. Якщо водій не надає на вимогу. Ні, мене все гаразд з документами. Ви в мене все гаразд з документами і я я ружав по всій Україні їжджу, поэтому ми, ми все гаразд. Он є номера автомобіля. Все в порядку. Не, Значит, есть не, нет. так и за, возможно, только возможно, можно законно на... надавать документы. Вирусы, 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 вирусы. Не, не, не. <laughs> не, не, абсолютно. Это вы так думаете все. Ну, это по закону, да. А зачем останавливать транспортные средства просто так? Значит, просто так? Ну нельзя, просто так, без подставы. Ценный блокпост. Ценный блокпост. Я, вам, я вам сказал, постанова 14.55. Что такое блокпост? И то, что вы все туда подписывались, поэтому... И, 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 и печати... И печати нету. Это не печать, нет то да ей уже там 300 лет может она уже вытерлась но это же не означает что это печать там не у меня все в порядке а зачем просто вам так хочется но вам так сказали значит ну а на меня это не действует Потому что вам дают незаконные наказы. Незаконные наказы вам дают. И выехал. А что делать? Ну пойду. А надо же по закону все. Зачем тревожить людей, скажите? Да. До побачення я поехал. Спасибо за внимание. Мне у вас шесть не в а будет, Ну, это ваше личное, ну, это а ваше личное. Увы, может, расшуку, это личное. Если в вырошуке, решение суду. не <существует> Решение суду, ну, вырошуке, вы остановили не меня, а авто, автомобиль. Да, автомобили, а автомобили есть в вырошуке, нет? Я не? не знаю. Ну, а номера же есть, у же есть номера.

Полис. И по номерам же вы можете пробить и полис. И... И... Когда нарушил что-то, тогда все правильно. При нарушении. При нарушении и страховое и все, что есть. Правильно. Я не вижу, я не вижу подстав. Не бачу подстав вообще. Никаких. Законных подстав немає заехала <реш> 14.55. Да, кстати, почитайте. По, Я уже почитал. То, на въезд и выезд, да. ведутся э, боевые идеи. На въезд или выезд. И там проверять надо, э, это ж когда то было, ну, и, на ЗМЦ, э, и так дальше. Где а ведутся то, боевые идеи. На, на въезд или выезд. А мы куда въезжаем или выезжаем? Вы сейчас въезжаете вниз, на... Куда? Стоп, внизу, так боевики где ведутся? По всей Украине. По, По, всей... По всей Украине. На жаль. на жаль. У нас больше, у вас меньше. А у нас больше. А у нас там тяжело. Так что, мы еще как-то выживаем. Вы же видите, какие у меня номера. Номера какие, видите меня? Сейчас раздевайте номера, давайте документы какие-то свечи вашей особы, чтобы я знала, как давать звертаться. Водить. <laughs> я для вас водить. Знаешь, что мое имя вам скажет? Ну, это... Мы же не знакомимся, нет? <laughs> ну вот именно. Ну, звертайтесь води до мене. Я же уже я ж все рассказал. Я же уже все рассказал вам. И вы мне рассказали, да. Ну вы незаконно, вы требуете у меня документы. що тут це незаконно. Я вам документи надала з печатку і з наказом все, що ви просили, я вам на хай. Тепер, будь ласка, надайте мені документи, які підсвідчує вашу особу.